на свете. Друг застыли, раскрыв глаза. Что случилось, скажи мне, ветер? Неужели это война? Война! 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 Мы могли быть писателями, поэтами, музыкантами, врачами, строителями или просто родителями. Война и дети. Нет ничего страшнее, чем эти два слова, поставленные рядом. Потому что дети рождаются для жизни, а война эту жизнь отнимает. Снова дралась во дворе. Ага. Мама, но я не плакала. Вырасту, выучусь на моряка. Я уже в ванне плавала. Боже, не девочка, а беда. Сил моих больше нету. Мама, а вырасту я когда? Вырастешь, ешь котлету. Мама, живого купим коня. Коня? Да что же это делается? Мама, а в летчики примут меня? Примут, куда они денутся? Ты же из каждого душу сумеешь вытрясти. Мама, а правда, что будет война, и я не успею вырасти? Как странно. Мне больше не хочется есть. И ноги совсем не болят. Нет, нужно подняться, хотя бы присесть. Ведь я — это мой Ленинград. Пока я живая, живет город мой, зажатый в плакатном кольце. И мама живая, и братик живой, замерзший на нашем крыльце. Сквозь окна разбитые падает снег, паркет укрывая ковром. Я верю, что к счастью придет человек, но все это будет потом. Потом, через время и снежную мглу, пройдя по дороге смертей. А может быть, я насовсем не умру, уйду просто к маме своей? Нет, нужно подняться. Нельзя мне лежать, ведь я — это мой Ленинград. Нельзя нам сдаваться. Как хочется спать, укутавшись в снежный наряд. Уже третий год мы в блокадном плену. Бомбежки, разруха и смерть. За что ты нам, Боже, придумал войну? За что я должна умереть? Опять мне приснился загадочный сон. Стою я одна над Невой и вижу, как чайка мне машет крылом.
и манит меня за собой. Потом вдруг взметнулась она в небеса и скрылась в седых облаках. И мамины были у чайки глаза, любовь в них, забота и страх. Немного посплю и схожу за водой. Чуть-чуть. Только сон досмотрю. Нет сил бороться. Прости, город мой. И помни, тебя я люблю. Многие мальчики и девочки по зову своих юных сердец стали подпольщиками. Пришли в партизанские отряды, чтобы отомстить врагу за смерть отцов и братьев, за сожженные жилища, за все злодеяния, совершенные фашистами в оккупированных районах. Ах, война! Что ж ты подлое сделала? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли. Возрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли солдатам солдат. До свидания, мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь, вы будьте высокими, не шевелитесь ни пуль, ни гранат, и себя не щадите вы. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты подлое сделала? Вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки, платьица белая, раздарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда от них денешься? Зеленые крылья погон. Мы наплюйте на сплетников и девочки. Мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки. Девочки, постарайтесь вернуться назад. Самуил Маршак, мальчик из села Поповки, среди сугробов и воронок, в селе разрушенном дотла стоит зажмурившись ребенок, последний гражданин села, испуганный котенок белый. Обломок печки и трубы — это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит белоголовый Петя и плачет, как старик без слез. 3 года прожил на свете, а что узнал и перенес. При нем избу его спалили, угнали маму со двора, и в наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не упускай бы эту винтовку, пока не отомстишь врагов. За кровь, пролитую в Поповке, и за ребенком на снегу. Пришел час, и наши мальчики и девочки показали, каким огромным может стать маленькое детское сердце, когда разгорается в нем священная любовь к родине и ненависть к ее врагам. На их хрупкие плечи легла тяжесть невзгод, бедствий, горе военных лет, и не согнулись они под этой тяжестью, стали сильнее духом, мужественнее, выносливее. Сорок третий. Темень блиндажа, где, укрывшись под шинелью тонкой, спит, от писем вьюги вся дрожа, не солдат, а хрупкая девчонка. Снится ей далекое село, и зовет вернуться светлой грустью. По колено снега намело, у домов в родимом захолустье. Ну а здесь Катюша, медсестра, и на то ее души лишь воля. Среди взрывов, приглушая страх, раненых вытаскивает с поля. Долю свою женскую несла, этот смысл отточен веками. Дорогая, скольких ты спасла маленькими, сильными руками. 43. Темень блиндажа, где, укрывшись под шинелью тонкой, спит, от песен в юге вся дрожа, не солдат, а хрупкая девчонка. Маленькие герои большой войны,
Их повзрослевшее детство было наполнено такими испытаниями, что, придумав даже очень талантливый писатель, в это трудно было бы поверить. Но это было. Было в истории большой нашей страны, было в судьбах ее маленьких ребят, обыкновенных мальчишек и девчонок. Был трудный бой, все нынче как с пресанку, и только не могу себя простить. Из тысяч лиц узнал бы я мальчонку, а как зовут, забыл его спросить. Лет 10-12, бедовый, из тех, что главарями у детей, из тех, что в городишках при фронтовых встречают нас, как других гостей. Машина обступает на стоянках, таскать им воду ведрами не труд, приносят мыло с полотенцем к танку, и сливы надозрелые суют. Шел бой за улицу, огонь врага был страшен. Мы прорывались к площади вперед, а он гвоздит, не выглянуть из башен, и черт его поймет, откуда бьет. Тут угадай-ка, за каким домишком он примостился. Столько всяких дыр, тут к танку подбежал парнишка. Товарищ командир, я знаю, где их пушка, я разведал, я подползал, они вон там, в саду. Да где же, где? А дайте я поеду на танке с вами, прямо приведу. Ну что ж, бой не ждет, влезай сюда, дружище. И вот мы конем к месту вчетвером. Стоит парнишка, мины, пули свищут, и только рубашонку подерем. Подъехали вот тут, и с разворота заходим в тыл, и полный газ даем. И эту пушку заодно с расчетом мы вмяли в рыхлый, жирный чернозем. Я вытер пот, дышал угарь и копоть. От дома к дому шел большой пожар. И помню, я сказал: спасибо, хлопец, и руку как товарищу пожал. Был трудный бой, все нынче как с прессанку, и только не могу себя простить. Из тысяч лиц узнал бы я мальчонку, а как зовут, забыл его спросить. Мальчишки и девчонки рвались на фронт. Многие приписывали себе лишние годы, чтобы доказать свое право на борьбу. В те страшные горестные годы Великой Отечественной войны они быстро взрослели. В тяжкое для страны время они уже сознавали причастность своей судьбы к судьбе Отечества и старались ни в чем не уступать взрослым. У одного из немецких солдат нашли в дневнике надпись: «Мы никогда не победим русских, потому что даже дети у них сражаются и погибают как герои». Сорок первый. Год потерь и страха. Зарево кровавым пламенем. Двух парней в растерзанных рубах поводили утром на расстрел. Первый шел постарше, темно-русский. Все при нем и силушка, и стать. А за ним второй, пацан без уст, слишком юный, чтобы умирать. Но сзади, еле поспевая, семенила старенькая мать, о пощаде немца умоляя. «Най!» — твердил он важно, — «расстреляй!» «Нет!» — она просила, — «пожалейте! Отмените казнь моих детей! А у меня! Меня убейте! Но в живых оставьте сыновей!» И ответил офицер ячинно: «Ладно, матка! Одного спасает, а другого расстреляем, сына. Кто тебе милее, выбирай!» Как смертельно этой круговерти, есть беречь кого-нибудь сумеет. Если первенца спасет она от смерти, то последуешь обречен на смерть. Взгляд туда-сюда переводила, о, не пожелаешь врагу, мук таких сынов перекрестила. Я призналась в лицо: «Не могу». Ну а тот стоял непробиваем, с наслаждением нюхая цветы. Помни, одного мы убиваем, а другого убиваешь ты. Старший виновато улыбается, младшему груди своей прижал. «Брат, спасайся, ну а я останусь, я пожив, а ты не начинал». Отозвался младший: «Нет, братишка, ты спасайся, что тут выбирать? У тебя жена и ребятишка. Я не жив, не стоит начинать». Тут учтиво немец молвил: «Видите?» Отодвинул плачущую мать, отошел подальше деловито и махнул перчаткой: «Расстреляет!» Ахнули два выстрела, и птицы разлетелись дробно в небесах. Мать разжала мокрые ресницы, на детей глядит во все глаза. А они, обнявшись, как и прежде, спят свинцом и с пробудным сном. Две кровинки. Мать безмолвно сердце. Может, не жить, сыночек, не трясти. Дура матка, получает немец. Одного
кого могла бы хоть спасти. А она, баюкая их тихо, вытирала с губ новой кровью. Вот такой убийственный крик может быть матери. Пережившие войну дети говорят, мы родом с войны, родом из украденного детства, наполненного горем и ужаса. Забыть страдания даже одного маленького человека – это предать детскую память 13 миллионов погибших детей. Мы помним всех – героев и рядовых, солдат и офицеров, девчонок и мальчишек, погибших за нашу святую землю, за Россию. Дети войны и веет холодом, дети войны и пахнет голодом. Дети войны и дыбом волосы, на челках детских седые полосы. Земля мыта слезами детскими, детьми советскими и не советскими. Какая разница, где был под немцами? В Дахау, Лидице или Освенциме. Их кровь алеет на плацах маками. Трава поникла, и дети плакали. Дети войны, и боль отчаянна. И сколько надо им минут молчания. На крыше мир на земле.